ухожу из команды, да, и пока не буду говорить куда, что, ну, в ближайшие дни все, все узнают. В принципе, да, история закончилась, но я думаю, что на определенный какой-то период я ухожу, но я вернусь. Это сто процентов, я буду заканчивать карьеру или если меня там не пойдет где-то, я все равно вернусь обязательно в Днепр, потому что для меня это родная команда, и хотя я сам киевский, да, но в душе я днепрянин, и за эти пять с половиной лет, то, что я провел в Днепре, это незабываемо. Насколько важко давалось это решение? В какой момент вы поняли, что все нужно идти? Ну, честно, это настолько тяжело, потому что я сам по жизни, да, однолюб, и когда уходил из Динамо в Киев, у меня очень тяжело было, да, и, а сейчас, наверное, раза четыре тяжелее. Я с женой много раз общались, разговаривали. До последнего дня, до вчера я еще, можно сказать, я еще не хотел никуда уходить, да, и, да, были предложения, да, я их затягивал, но вчера поговорил с президентом клуба, да, и мы пришли к тому, что надо уходить из клуба.